Get Movies. Канал для всей семьи. Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики, малышарики. Приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики, малышарики. Подрастайте поскорее, малышарики. Голодуша. Добрый вечер, малыши. Пришли ужинать? Тш, мы идем за сокровищами. Ого, за сокровищами? Похоже, вам и правда не до ужина. А почему вы крадетесь? Потому что... Это мои сокровища! Р-р-р! Ой, дракон Голодуша! Ой, ой, Ага, все ясно. Сокровище стережет дракон, и вы его боитесь. Мы не боимся. Какой сердитый дракон. А давай его задобрим. Голодуша не хочет играть. Может, Голодуше нужны не игры, а что-нибудь другое? Дракон такой большой, а кусочек морковки такой маленький. Накормим его ужином. Спасибо! Дракон, можно нам? Ура! Поздравляю, малыши! Вы настоящие охотники за сокровищами! Эй, герои, а вы сами не хотите подкрепиться? Приятного аппетита, малыши! И тебе, Голодуша! Я теперь... Голодуша, я объедуша. Точно. Объедуша. Ужин. Малыши, а что нас ждет вечером? Что? Ужин, ужин, ужин. Ужин очень нужен. Крошек, а ты почему не ужинаешь? Тарелки не хватило. Держи. Спасибо. Барашек, а как же ты? Да, наш барашек голодным не останется. Пусть нам скоро спать ложится. Летать во сне нужно сил тебе и мне. Ужин очень нужен, нужен. Ужин нужен, ужин очень нужен, нужен. Ужин нужен, ужин очень нужен, нужен. Ужин нужен, ужин очень нужен, нужен. Ужин,
Только надо нового узнать, детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики! Малышарики! Подрастайте поскорее, малышарики! Бодрое утро. Доброе утро, барашек. Проснулся, умылся и сразу завтракать? А где же крошек с ежиком? Я не знаю. Кажется, я знаю, где их искать. Малыши, а вы почему не завтракаете? Не хотим. Мы играем с роботом. Не позавтракав, а сил-то хватит для игры? Хватит! У нас сил во сколько! Не работает! Малыши, кажется, у вашего робота... Кончились силы! Дадим ему каши! Каши? На, ешь! У него совсем нет сил. Бедный, ешь, пожалуйста, робот. Давай! Он не хочет кашу. Да, малыши, кашу робот не ест. Силы ему дают батарейки. Батарейки? Это батарейка. Да, ежик, это она. Нужно открыть крышку в роботе, достать старую батарейку и вставить новую. Ой! О! А! О! Ой! О! Ура! Что случилось, ежик? Кажется, у меня кончились силы. А у меня еще много сил! Все, кончились. Нам нужны эти батарейки. Батарейки нужны роботам, крошек. А вам нужна... каша? Правильно, каша. Приятного аппетита! А можно добавки? Конечно, барашек. Каши всем хватит. Как приятно вместе позавтракать. Да, малыши? Да. Завтрак. Ёжик, какой прием пищи самый-самый важный? Завтрак. Утром загляни под куст. Там услышишь громкий хруст. Завтракать собрались. Это завтракать собрались. Ёжик, утка и мангуст. О! Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Чтоб бежать, лететь, катиться, надо утром подкрепиться. Быть голодным не годится зайцам и ежам. И, конечно, малышам. Малыши, а что вы любите есть на завтрак? Я блинчики. Я творожок. Я омлет. А мы кашу. Самолет, самолет отправляется в полет. И с утра в себя вливает всяко разно самолет. Чтоб с делами всеми справиться, подзаправиться. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Чтоб бежать, лететь, катиться, надо утром подкрепиться. Быть голодным не годится зайцам и ежам. И, конечно, малышам.
Появилось новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики, да. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики! Малышарики! Подрастайте поскорее, малышарики! Да. Я иду искать. Малыши, малыши, где же они? Привет! Мы тут! Здравствуйте! Бегите скорее гулять, лето пришло. Ура! Лето! Ура! Пришло? А где оно? Сюда пришло и спряталось. А я его найду. Нашла. Нашел. Кажется, Крошик и Нюшенька нашли лето. Барашек, а что это там у тебя? Нашел. Ягодка? Нашел. Лето. Смотрите, что я нашел. Крошик, барашек, это не лето. Вот лето. Не лето? А что? Я нашел лето. Но оно улетело. Вот оно. Так кто же нашел лето? Я не знаю. Мы не знаем. А я знаю. Вы все, малыши, вы все нашли лето. Да-да, и ягодка, и капелька росы, и цветок, и бабочка. Все это лето. Вот оно какое! Вкусное! Душистое! Красивое! Да, теплое, ласковое лето. Бегом гулять, малыши. Лето. Барашек, ты куда собрался? На пляж. Ведь лето! Что такое это? Что же это? Это лето, это лето. Сколько в мире света, сколько цвета. Это лето, это лето, это. Солнце светит прямо в левый глаз. Лето это, братцы, просто класс. Это лето, это лето, это лето. Такое это, что же это? Это лето, это лето, это. Вся планета солнышком согрета. И поет, и пляшет вся планета. Солнце светит прямо правый глаз. Лето это, братцы, просто класс. Это лето, это лето, это лето. Хорошо, что лето есть у нас. Лето это, братцы, просто класс. Это лето, это лето, это лето. Ха-ха-ха!
Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики, малышарики, приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики, малышарики, подрастайте поскорее, малышарики. Силачи. Поймал. Здравствуйте, малыши. Привет, привет. Играете в жмурки, да? Ого, в жмурки. Какой сильный! Да, потому что пьет волшебный напиток. А вот мне не нужен волшебный напиток. Я уже сильный! Вот такой! Тяжело! Ты куда? Попить! Крошек, не нужно никуда идти. Чтобы утолить жажду, можно выпить волшебный напиток. Волшебная? Конечно, волшебная. Вода помогает маленькому семечку вырасти в большое-большое дерево. А малышам она помогает стать настоящими силачами. Проверим. Получилось! Я тоже хочу! Не влезет. Малыши, не нужно пить все сразу. Вода никуда не убежит. Вот поиграйте еще немного, а когда устанете, попьете. Да! Вот уж действительно волшебный напиток – вода. И жажда утолила, и помогла нашим малышам стать настоящими силачами. Вода. Крошик, что это у тебя в кружке? Вода! Право впору удивиться, сколько сил дает водиться. Раз глоток, два глоток, стал и ты сильней чуток. Если ж выпьешь ты стакан, станешь сам как великан, великан. Мышке нужна всего капелька воды, а песику миска. А слону, наверное, целая кастрюля. Невозможно без водички. Кто хлебает, кто лакает, кто в стаканчик наливает. Все на свете воду пьют, пьют и песенки поют. А все на свете воду пьют, пьют и песенки поют. Ла-ла-ларам, ла-ла-ларам, ла-ла-дай, ла-ла-ларам.
Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики, малышарики, приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики, малышарики, подрастайте поскорее, малышарики. Бу! Здравствуй, ежик. Что это у тебя? А, парк! Здравствуйте! Да, это парк. Хорошая идея! В парке очень приятно гулять. Да, пандочка? Бу! Я тебя пугаю! Бу! Страшно? Нет. Бу! Напугала! Теперь ты! Я? Пугай меня! Да, не умеет наш ежик девочек пугать. Надо спрятаться, а потом бу! Ага. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ежик! Бу! Бу-бу! Давай еще раз. Ёжик, ты за деревом, я тебя вижу. А я тебя нет. Плохо спрятался, давай еще раз. Да уж, за деревьями ёжику никак не спрятаться. Как же быть? Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Бу! Получилось! Ты меня напугал! Напугал! Твое дерево, оно сломано. Теперь это не дерево, теперь это куст. Куст? Куст! Бу! Хорошо придумал ежик. Прятаться в кустах очень удобно. Бау! Кустарники. Где же наши малыши? Спрятались! В кустах. А как еще можно назвать кусты? Кустарники. Знаю я, знаешь ты. Из земли растут, ползут кусты. Кустики, кусты, кусточки. Ягодки, шипы, листочки. Куст малины, куст смородины. Между ними ходим, бродим мы. Ничего такого вроде бы. Много их у нашей родины. Не перепутаешь. У дерева один большой ствол, а у кустарников много тоненьких. Вроде с виду просты, небольшой высоты. Кустики, кусты, кусточки. Ягодки, шипы, листочки. Пышные, густые и колючие. Чтобы кто-то спрятался при случае.
Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики! Малышарики! Подрастайте поскорее, малышарики! Нужная вещь. Здравствуй, крошек. Привет. Ой, твердая ягодка. Ого, и тяжелая. Да это не ягодка, крошек. Это камень. И как только он попал в тарелку, уберешь его подальше? Не, это нужная вещь. Здравствуй, пандочка. Здравствуйте. Не можешь дотянуться до катушки? Вот незадача. Как бы помочь пандочке? Придумал. Спасибо, крошек. Твой? Ха-ха! Мой! Это камешек очень твердый. Здравствуй, ежик! Что-то случилось? Здравствуйте. Вот, колесо не слушается. Спасибо, крошек! Это не мне, это камешку. Привет, Нюшенька. Почему грустишь? Смотри! Ой, крошек, спасибо! Хороший камешек, гладкий. Ой-ой, испачкался! Крошек, твой камешек всем помог. Он и правда оказался нужной вещью. Да! Камешек всем помог. Жалко, что он один. Камешки! Камешки! Много камешков! Теперь всем хватит! Ку-ку! Молодец, крошек! И камешек к делу приспособил, и друзьям помог. Камень. Крошек, а из чего сделан твой новый друг? Из камня. Он тяжелый и он крепкий, из него мы строим дом. В этот дом такой надежный поселиться может слон. Ай да камень, вот так камень. Ай да камень, вот так камень. Он лежит у тебя под ногами. У пандочки камень и у ежика. Камни тяжелые, а еще они твердые и непрозрачные. Пандочка, что умеет твой камень? Падать! А мой прыгать! Да он крепкий и тяжелый, я его не подниму. Если камень бросить в воду, сразу он пойдет ко дну. Ну и ну, боль-боль, ну и ну, боль-боль. Сразу он пойдет ко дну. А мы на каменную гору погулять с тобой пойдем. И, взобравшись на вершину, громко песню запоем. Ай да камень, вот так камень, ты держи нас крепче, камень. А не то мы расскажем все маме.